Всем привет, уважаемые друзья, с вами турист выходного дня. Вот, хожу по осеннему парку и понимаю, что проголодался. Кстати, для вас я сегодня устрою небольшой гастрономический тур. Но прежде хочу напомнить, что Первый микрофинансовый банк Таджикистана сменил свое название. Теперь он ICB – Инвестиционно-кредитный банк Таджикистана. Пожелаем нашему партнеру плодотворной работы с новым именем. Ну а я направляюсь на улицу Валамадзаде, 21, в заведение Мулийон. Говорят, здесь готовят отменные национальные манты. Место и правда уютное. Стены украшены цитатами и элементами декора, от которых невозможно оторвать взгляд. Хочется все посмотреть и прочитать. Можно просто зайти и попробовать в любом заведении манты. Но турист выходного дня не ищет легких путей. Мы сегодня приготовим это потрясающее блюдо. Кстати, мне сегодня в этом будут помогать два замечательных помощника. Мы, кстати, друзья, находимся в заведении Мулийон. Это Сунатулло и Марджона. Ну, самое первое, с чего мы начнем, это все-таки приготовление фарша. Это самая, мне кажется, важная составляющая часть. У нас есть все ингредиенты. Конечно же, мясо. Чистейшая мякоть. Мясо для мант обязательно должно быть нарезным, чтобы вкус был насыщенным. Это важно. Самую приятную часть доверили мне. Буду нарезать лук. А лука должно быть много. Он добавляет сочности и остроту, а также пикантности этому блюду. Ну что, я нарезал лук, друзья. Это было сложно, но я это сделал. И сейчас мы смешаем все ингредиенты. Смешиваем лук с мясом, добавляем пару ложечек масла и секретный ингредиент. Ну и, конечно же, курдючный жир. Это такая некая изюминка, которую обязательно добавляют в манты, когда готовят в Таджикистане. Восточная кухня не обходится без специй. Они тоже у нас есть. Это зира. Смесь перцев. Куда же без них. Ну и соль. Все максимально просто, друзья. Настал черед теста. Мне кажется, самая ответственная миссия. Надеюсь, я справлюсь. Так, ну что, мы попробуем все-таки слепить. Берем немного фарша. Наверное, переусердствовал немного. Так, отлично. И попробуем все это свернуть. Правда, у меня это не получается, друзья. Такое ощущение, что у меня руки, да, увы, не с того места растут. Но я пытаюсь. Я пытаюсь все скрыть. Так, по-моему, не очень много начинки. Так, друзья, это вот мантушка Франкенштейн моего собственного изготовления. Наши манты уже готовы, и прямо сейчас мы будем складывать их на противень, который уже предварительно смазан маслом. Расстояние должно быть между ними обязательно, поскольку при приготовлении манты разбухают и могут слипнуться, одним словом, уважаемые друзья. А это нам совершенно не нужно. Марджона, Сунатулло, огромное спасибо, то, что мне помогали собрать столь прекрасный противень с блюдами манты. Немного разволновался и назвал манты блюдами. А на самом деле это одно полноценное блюдо. А прямо сейчас мы отправляем их готовиться. Готовятся они, между прочим, целых 30 минут. Манты отправляются на 30 минут в паровую баню. И вот они перед нами, сочные, ароматные и манящие. Вот они, те самые манты, к которым я приложил руку. Они готовы, и сейчас я буду их дегустировать. Сами по себе манты очень вкусные, но я все же советую вам воспользоваться соусами, которые есть на вашем столе. Достаточно немножечко вот так вот смочить. Потрясающе. Мясо тает во рту, а тесто невероятно тонкое. Мобильное приложение Первого микрофинансового банка теперь ICB. Чтобы обновить его, зайдите в Google Play или App Store. Если вы еще не пробовали такие манты, вам определенно стоит посетить Мулийон. После дегустации могу сказать с уверенностью, эти манты – настоящее воплощение традиций. Сочное мясо, тонкий аромат специй и нежное тесто, которое удерживает всю эту вкусноту внутри, перенося в атмосферу домашнего уюта и гостеприимства. Каждая порция пропитана веками традиций и любовью к национальной кухне, что делает это блюдо настоящим кулинарным шедевром.